Мамочки, для того, чтобы помочь вашему ребенку справиться с сухим, сильным кашлем, вам нужно всего лишь только 3 ингредиента. Это мука, вода и мед. Вы замешиваете тесто в небольшом количестве, берете его и раскатываете в небольшую лепешечку. Потом кладете ее на раскаленную сковороду. Сковорода нагрелась, кладем лепешку и подсушиваем ее с 2 сторон. Снимаем подсушенную лепешку, она очень горячая. 1 ложку меда размазываем по ней. И прежде чем положить смазанной стороной на спинку ребенка, обязательно пробуем на своем локте, если лепешка немного остыла. Затем прикрепляем, заматывая пленкой.